Дашуль, скажи всем доброе утро. Дашулька усердно играет. В общем, у нас уже на улице светло. Мы сегодня встали в 7:15. Вот, уже позавтракали. Я накрасилась. Мы хотели поехать в город, потому что нужно решать вопрос с водоканалом. У нас была управляющая компания, а сейчас стала ТСН и стало 25 квитанций. Как оказалось, у нас задвоился счет по водоканалу. Нам, получается, двойная оплата пришла, потому что в октябре месяце мы перепутали реквизиты. Ну, то есть мы не то, что их перепутали, а автоматом, в общем, оплатили, а нужно было там что-то поменять. И я не знаю, у нас у единственных такая проблема или нет, но сейчас нужно писать заявление в свободной форме и нужно, получается, корректировать, чтобы с одного счета на другой перевели деньги, чтобы у нас не было задолженности. Поэтому мы хотели сегодня поехать, но я позвонила и узнала, что можно все-таки написать заявление в свободной форме, отсканировать и отправить, в общем, на почту им, чтобы они рассмотрели. В общем, я протянула, надо было уже эту неделю назад сделать, а я все что-то тянула, оттягивала. Вот, плюс раз нам ехать никуда не нужно, я сейчас помою голову. Нет. Мы слушаем музыку, Дашулика играет. Хотели посмотреть старый фильм «Один дома», но почему-то Дашулика у меня не в настроении, смотреть не хочет, хочет играть. Ну, вот, вообще у меня такая новогодняя традиция есть небольшая. Я всегда перед Новым годом стараюсь посмотреть старые фильмы. Я думаю, такая традиция у многих. Многие любят смотреть старые фильмы перед Новым годом, да и вообще не только. Вот, в прошлом году я посмотрела такие фильмы, как «Девчата», «Карнавальная ночь», по-моему, называется фильм, «Иронию судьбы» я посмотрела. Я всегда смотрела эти фильмы только отрывками. Я, помню, что в Новый год всегда эти фильмы или перед Новым годом. И, конечно же, 1 января, там, в праздники до Рождества эти фильмы повторяются. Но я всегда смотрела почему-то только отрывками. И вот у меня прям ассоциация этих фильмов прямо вот с новогодней ночью. Я имею в виду, что вот в день, когда Новый год наступал, 31 числа, с самого утра сразу же показывали эти фильмы. Вот, поэтому смысла я их не знала, какая суть фильма, и я их все пересмотрела. Вот. И что хочу сказать. В общем, я сейчас хочу пойти помыть голову. Нет, голову не надо. Потому что, пора начинать заниматься восстановлением волос. Я вам вчера показала все свои препараты. И я сейчас пойду помою волосы новым шампунем и нанесу это средство, которое в ампулах. Нет. И, конечно же, выпью витамины. Нет, не надо. Ты пойдешь со мной витамины пить? Нет. Нет, Ну, в общем, я пойду приму свои препараты утренние, и все. И потом буду заниматься волосами. Да? Да. Так что вот такие дела. Будем сейчас делать дела. И смотреть фильм, да? И играть. Так что всем отличного настроения. Скоро, уже совсем скоро Новый год. Совсем маленечко осталось. В выходные мы будем наряжать елку. Да? Наконец-то мы купили гирлянды. Хотите, покажу, какие гирлянды? Давайте покажу. В общем, очень классные. Я очень довольна. Сначала... Что, ты разобрала ее? Да. Ай-яй-яй. В общем, я сначала переживала, что она будет не до пола. Но я у многих посмотрела, что у многих она не до пола. Но главное, что она будет такой формы, которой я хочу. Итак, вот у меня тут две гирлянды. Это получается у меня гирлянда штора. Вот. Здесь, хоть она и указана, что 3 на 2, но почему-то здесь рисунок указан совершенно другой. Вот. Хотя я бы, кстати, хотела вот такую гирлянду. Но у них такой не было. Вот. Включу. Я очень хотела теплый свет, но теплого не было, поэтому я взяла то, что есть. Вот такая гирлянда, она холодного цвета. Все-таки, наверное, мне придется ее повесить в зал. Ну, в смысле, в комнату в нашу. Вот. У нее несколько режимов, получается, как я и хотела. Вот, то есть она может просто гореть, может постепенно потухать, вот как здесь.
Вот. Может, она сильно мигает, но я не хотела бы. Я бы хотела, чтобы она, например, просто горела. Или, например, как-то спокойно вот так переливалась, как водопад. В общем, вот такая у нас гирлянда одна. Вот такая получается гирлянда. Она теплого белого цвета. В общем, на самом деле она выглядит немного розоватой. Не знаю, почему она... ну, видимо, камера так передает, что она прям такого теплого, хорошего цвета. Но действительно, она... на самом деле у нее небольшой розовый оттенок, и она будет очень-очень красиво смотреться на елке. Елка, конечно, у нас не такая пушистая, но все-таки у нее есть какой-то никакой объем. Мы очень густо обмотаем елочку вот этими лампочками, ну, имею в виду гирляндой, и будет просто-просто очень классно. Мы украсим шарами. Я считаю, будет вообще просто обалденно. Думаю, еще добавить мне атласную ленту, может быть, какие-то цветочки, но цветы я не знаю, на самом деле, стоит ли вообще. Вот, поэтому я очень довольна такой гирляндой. У нее 360 лампочек, я так поняла, что она метров 30, наверное. Но она большая, ее действительно очень и очень много. Я расстраивалась, что она всего 2 метра, у нее высота получается, или как это? Ну, в общем, она будет примерно чуть ниже подоконника. Ну и ладно, пусть хотя бы так. Я уже не претендую там на длину до пола. Я очень довольна. И цена, самое главное, что прям очень приемлемая. Я помыла голову. Дашулька тут у меня просит музыку включить. Я помыла голову, в общем. Оказывается, там состав нужно наносить на сухую кожу головы, поэтому буду ждать, пока у меня волосы высохнут, пока нам никуда не нужно. Поэтому что мы сейчас будем с Дашулькой заниматься, играть, и потом я вам покажу, как буду наносить это средство на волосы. Ну что, волосы у меня уже подсохли, в общем, я сейчас хочу нанести этот состав. Боже, как он пахнет вкусно. Все. Беру одну ампулку. Не знаю, сейчас посмотрю. Может быть, не всю буду наносить. Так. Что там, значит, говорится там? Так, ну все, сейчас я буду распределять. Состав, он не жирный, но такой просто влажный и не оставляет никаких следов. Кстати, у меня так палец болит вообще ужасно. Ну, вот, в общем, видите, у меня там трещинка. В общем, она у меня очень болит. Вчера просто дико болела вечером. Мне срочно надо сделать вот так. Все, в общем, втираю состав. Витамины мы уже выпили. Вот. Так что пусть все сохнет. Все, будем смотреть, как он пахнет вкусно. В общем, будем смотреть, как будет действовать. Курс применения там, по-моему, 3 месяца вообще нужно пить.
Ну что, вот такой камин у нас получается. Я вот думаю, он такой так-то огромный получается вообще. И может быть его сделать в 2 раза меньше. Может быть, я просто думаю вот эти вот стороны убрать. Вот эти вот. И он будет поуже такой, будет поаккуратнее. Вот этот сделать так, как оно есть, например, ну, может, чуть-чуть покороче получается. И вот такая подножечка будет. Здесь я вырежу, получается, ну, как это, сам очаг или что это называется. В общем, вот такую арку сделаю. Небольшую такую, покатую. В общем, вот такой. Ой, даже у меня места даже нету. В общем, из того, что я его слепила, из того, что было, называется. Вот. Естественно, это все обклеится. Но мне кажется, он так очень здоровый прям. Прям очень здоровый. И если я сейчас... А если я сделаю вот так? Так, ну а если вот такой вариант, только эти будут боковушки покороче. И один ярус я, получается, уберу, будет пониже он такой. Может, такой сделать? В общем, надо поэкспериментировать, посмотреть. Но, наверное, поуже будет лучше, да? Все равно вот эти вот боковушки я обрежу. Загну их как нужно. Вот. И, наверное, может, просто коробки немного другие попросить. Поменьше и, получается, поуже. Но я думаю, что должно прикольно получиться. В общем, я сейчас... В общем, я сейчас подумаю, как лучше сделать. Так мне, по идее, нравится. Я просто уже представляю, что может быть. Вот, поэтому я уже говорю, у меня фантазия хорошая, поэтому я представляю, как я его украшу и что я сделаю. Поэтому, да. Поэтому, да. Я думаю, что поуже, наверное, лучше будет. Ну что, собственно, мы уже чилим у камина. Вот такой у нас камин большой получился. Да, Дашуль? Да. Тебе нравится? Да. Да? Да. Нравится? Да. В общем, не знаю. Вот пока у меня только такие мысли. Сделать такой камин и его оформить. Но я думаю, в принципе, больше-то и не нужно, наверное. Ну, в плане, что что-то добавлять, например, там. Единственное, я бы сделала чуть-чуть его повыше. Но вот таких коробок у меня только одна. Есть повод съездить в пиццемию. Вот. Хотя можно попросить, наверное, в магазине. В общем, я не знаю, что еще нужно. Либо, может быть, сделать вот эту повыше. То есть еще какой-нибудь уровень добавить. Вот. Либо сюда уже подножки вот так вот подставить что-то. Вот такая у нас коробочная. Получилась коробочный такой камин. На это у меня ушло, знаете, сколько? Скажу, сколько времени. Вот, время у нас уже без 15:02. А я начала это делать около половины 11-го. В общем, Дашулька у меня уже хочет спать. Сейчас буду ее укладывать. Потому что уже много времени. Ей нужно отдыхать. Вот, в общем, мне все нравится. Единственное, осталось только его оформить. Мне нужно будет еще, наверное, несколько коробок взять, потому что мне нужно будет вырезать кирпичики из вот этого картона. В принципе, у меня как бы есть коробки, да, мало их все равно. Ну вот у меня вот такая штука осталась, да, нет, из этого мало будет. Тут 3, тут 2, ну мало все равно. В общем, я потому что хочу наклеить кирпичики. Потом мне нужно будет облепить это все салфетками, наклей ПВА, все это
наклеить и покрасить потом. Плюс я еще хочу сделать все это этим, как он называется, с уголками, с пенопластовыми, пенополистироловыми. Вот, ну, в общем, еще работы, наверное, на день, на два. Ну, по плану, по крайней мере. Так что надо будет, наверное, еще пару коробок взять, чтобы вырезать вот эти кирпичики и плюс их клеить. Нужно будет еще клей, наверное. Где-то у нас, кстати, был бумажный клей. Вот. Да, тут. Вот, в общем, чтобы ничего не отваливалось, нужно еще докупить скотч малярный. Вот. Как не надо. Нужно же приклеивать, будет швы, скрепить всю эту конструкцию. Вот. Ну, в общем, сегодня пойдем возьмем еще коробок и займемся оформлением уже. А так, я думаю, что он достаточно классный выглядит. Мы его оформим, он будет вообще очень здоровский. Да ведь? Дашенька уже хочет спать. Так что вот. И потом мы туда поставим подарочки, да, Дашуля? Да, Дашуля? Поставим туда свечи, подарочки, повесим носки, и будет классный гирлянду сделаем. Свет, чтобы был у нас там. Мы, короче, будем сейчас укладываться спать, и потом чуть позже с вами увидимся. Все, моя бейба спит. А я сейчас буду кушать. Я что-то проголодалась, хочу покушать. Надо выпрямить волосы, привести себя в порядок. И, наверное, надо поярче подкраситься, что ли. Не знаю, такое настроение хорошее сегодня. Я наконец-то делаю камин. Но мне кажется, я его чуточку хочу видоизменить. У нас кто-то сверлит так бесяче вообще. Минус новостроек от того, что постоянно сверлят. А бывает сверлит тогда, когда время закончилось. Сверлежное. В общем, сейчас покушаю, что-нибудь посмотрю. Сегодня нужно сходить, заплатить за садик. Потом нужно написать заявление на водоканал. Я все еще так не написала. Потом что нужно зайти на почту, собрать посылку. Потом расскажу, какую. И что еще? И что-то, наверное, надо вкусненькое приготовить сегодня. Сегодня же пятница. Поэтому надо какую-нибудь вкусняшку сделать. И еще хочу какой-нибудь салат обязательно прям. Вот. Так что буду кушать, а потом, наверное, сделаю небольшую уборку. Еще мне нужно закинуть стирку, потому что у меня там есть что постирать. И вообще я хочу составить график для стирок, потому что меня бесит, что я практически каждый день стираюсь и не по разу, в общем. Ну, маленький ребенок, поэтому я думаю, это не удивительно ни для кого. Что-то еще хотела сказать. Всем добрый вечер. В общем, мы уже идем в общем, выходили платить за садик, за квартиру. Ой, блин, забыла одну квитанцию по водоканалу этому дурацкому. Ну ладно, я все-таки сделаю перерасчет и потом оплачу ее чуть позже. Так здорово, у многих уже украшены окна, в общем, уже мигают вовсю гирлянды. Ну ничего, мы завтра тоже подготовимся, так сказать. Ну что, пошли? Аккуратно, ты что? Ты бежишь? Аккуратно. Все гирлянды, классно, тоже хочу. Да. И ты хочешь? Да. И я хочу. Да. Что, будем вешать? Да. Давай ручку. Да. Давай. Ой.
Все у меня уже. Идем. Всем добрый вечер. Я пришла смывать косметику. В общем, сделала сегодня камин, но не до конца еще. Вот, вечером пошли с Дашей оплачивать счета. Я думаю, дай-ка я по пути зайду в магазин, чтобы взять там еще коробок. Мне отказали. Мне сказали, мы их сдаем. Но я зашла в другой магазин, не тот, где мне эти основные коробки давали. А у нас тут в супермаркет зашла. Сказали, мы их сдаем. Ничего не дают, короче. Ну ладно, в другом магазине возьму. Что, один магазин, что ли? Вот. Возмутило меня сегодня. Я первый раз оплачивала счета за коммунальные услуги в расчетном центре, в Фрисби, или как они называются. Или как это, ЕРЦ. В общем, вы поняли. И мне совершенно не понравилось, потому что у них там нету безналичного расчета. И мне пришлось бежать в банкомат, чтобы снять деньги и оплатить все. В общем, сегодня все оплатила. Можно спать спокойно. И что хотела сказать еще? Пришла сегодня посылка Ване, а Ваня заказывала стекла на камеры на телефоны. Теперь мы вместе. Вот сегодня Ваня поменял себе, а я наклеила новенькое. Так что теперь у меня защищена камера полностью. Вот. И еще хочу поменять себе чехол, потому что этот силиконовый, он очень скользкий. Надо какой-нибудь такой заказать более посерьезнее. И еще хочу или колечко заказать, чтобы сзади приклеить на чехол, или поп-сокет. Ни разу не пользовалась, правда. Вот, так что сейчас умываюсь. У нас на улице идет снежок. Так хорошо. Сегодня на улице очень тепло. Я прям, когда вечером ходили гулять, так классно прогулялись. Вот. Хочется куда-нибудь поехать на гору. Завтра Ваня у нас тоже ездит по делам. И не получится у нас с ним никуда съездить. Такой вот он у меня занятой человек. Вот. Но нужно дела все делать, тем более конец года, поэтому нужно сейчас все успевать быстренько. Вот. Сейчас я умоюсь. Блин, лампочки у нас еще. Тоже скоро одна перегорит. Вот. Надо поменять будет срочно. Господи, что у меня за мои высыпания? Надо срочно заниматься кожей. Так. Все, она уже тоже может перегореть. Видите, что происходит? Так. Лицо тоником. Использую обычный салицинк. Мне, кстати, понравилась умывалка от этой фирмы. Зелененькая. Все. Можно я буду так разговаривать? В общем,
хочу, кстати, купить. Это кошмар. Начала говорить, хочу купить умывалку от фирмы Клиник, по-моему. Зелененькая такая. Очень классная. Я как-то пробником пользовалась, мне очень понравилось. Завтра будет кое-что интересное. Вот. Осталось мне немножечко доделать. Осталось доделать камин. И будет красота прям. Нужно нам купить вот такие лампочки для потолка. Потому что, видите, они уже все, уже перегорело. Ладно, не буду открывать. В общем, нужно одно оставить для образца. Вот. Сейчас еще помажу маслицем волосы. Маленечко. Вкусно тоже пахнет. Вот у меня такое масло для волос от Ликато. Я его растираю, разогреваю. И все, и наношу по волосам. Очень хочу, чтобы волосы были здоровые, красивые. Так сегодня, кстати, не выпрямляла их. Вот. А так они такие у меня уже прям даже блестят. А что мне такое? Это. Так что вот. Ну что, будем с вами прощаться. Пойду я укладываться тоже спать. Завтра новый день. Будет для вас кое-что интересное. Поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем спокойной ночи и всем пока-пока.